самом сердце дикой Африки. Там, где оживают мифы и легенды, свершилось! Родился маленький зебра. Папа, что с ним? Он не весь полосатый. Но почему? Это дурной знак. Нет полосок, нет дождя. И когда приходит необъяснимая засуха, как маленькая зебра могла лишить всех воды? Половина зебры. Он должен найти потерянные полоски. Богомол сказал, что нужно идти к водопаду. И там ты найдешь полоски. Тебя надули. А я все равно найду. Он откроет огромный, прекрасный мир. Ты уверен, что волшебный водопад поможет? А чем моя лужа хуже? Прыгай ко мне. Полный новых друзей. Что это, пап? Просто обалдеть. Это я здесь вымирающий вид. И опасных приключений. Я чувствую ваш страх. Где он? Решил погоняться, малыш? От нас не уйдешь! Ты тот, кого я так долго ждал. Вас ждут захватывающие открытия. Давай, Кумба! В невероятнейшем сафари. Чего мы тормознули? Потому что зебра. Рожденный бегать, летать не может. Никто не смеет спорить с ветром судьбы! А мы это сделаем! С Кумбой! Со мной свобода! Кумба!